В свою очередь, в Государственном музее изобразительных искусств состоялось открытие выставки с символичным названием «Память» заслуженного деятеля искусств Республики Ингушетия Аюпа Цуроева. Выставочный проект приурочен к 80-й годовщине со дня депортации ингушского народа. Символично, что на открытии выставки прозвучала музыкальная композиция «Даймох», которую исполнили работники Государственной филармонии имени Ахмеда Хамхоева и преподаватели детской школы искусств города Карабулака. Также была представлена сценическая постановка «Няны Белхам», автором и участником которой является заслуженный работник образования России, заслуженный учитель Ингушетии, сценарист, режиссер, постановщик Зарема Цуроева. Любители изобразительного искусства Ингушетии хорошо знают имя самобытного художника-живописца и мастера декоративно-прикладного искусства, члена Союза художников Республики Аюпа Цуроева. Самобытное творчество мастера многогранно, оно прославляет родной край и его удивительную природу. Его работы, как правило, полны жизни и яркости, но история этой выставки о другом. Слезы, отчаяние и боль народа, с которым обошлись жестоко и несправедливо – вот что отражают данные произведения. Доходишь, а ты уже и проект Олилю уже подишуды. Я растут личевы шамахара, юазун ховы, дух раз материал, шалам дух хампутсен, тунч дух языш подик ногу стахашвир. Слухай, тра штыкма дух звуш таки ему хамваш ададат, дух айва ряха алорсу. Каждый экспонат выставки – это отдельная история, и возле каждого можно стоять, затаив дыхание и размышляя о суровых реалиях, в которые попали ни в чем не повинные люди, среди которых старики и дети. Все фотографии, которые говорят, вот это старшее поколение, а вот это молодежь. И как они передают свой опыт, свои чувства, которые они увидели в этой исторической дате, потому что они все эти сложности, трудности вынесли на себе. Я хотел их запечатлеть, именно показать одновременно с внуками тот возраст, в котором они были при выселении, во время выселения, и их самих, которые живут сегодня и радуют нас. И то, что мы сейчас видим, вот все вот эти моменты, которые я передал через полотна, наши старики пережили это. И они рассказывали мне, еще будучи ребенком, я именно запомнил, вот, в частности, вот эту работу. Эта работа называется «Вади Алсакен», так как мальчик сорвался с обрыва и упал в ущелье. Это происходило в Асинском ущелье, когда их оттуда выводили с горной части республики. Вот. Переходя вот к инсталляции, здесь я показываю башню. Предысторию я немножко расскажу. Тоже, будучи ребенком, от своей бабушки я услышал, что в горах были сожжены заживо наши глубоко старые наши деды, матери. Вот. И это у меня со временем в душе комок стоял. Как бы мне передать это, через чего? Так как башня символизирует у нас символ духа, я все-таки пришел к тому выводу, что я покажу их через башню, и таким образом я сжег вот эти башни, чтобы передать вот это все, весь ужас, который происходил у нас в горах. И вместе с тем в центре стоит Белая башня. Это процветание, это возрождение
нашей республики. Через эту работу я хочу показать, мы должны помнить все то, что было, и жить в мире, в согласии со всеми окружающим миром, принести добро. Всего на выставке «Память» представлено более 70 экспонатов. Это произведения живописи, декоративно-прикладного искусства, фотографии и различные инсталляции, которые объединены темой депортации. В каждой работе мастер постарался передать свое видение этой трагической даты. Но какими бы печальными и тяжелыми для восприятия не были экспонаты, среди всей этой боли и слез автор параллельно показывает силу и дух народа, которые не смогли сломить даже такие испытания. И в этой истории есть свет. Свет на пути к возрождению ингушского народа. Выставку посетили официальные лица, творческая интеллигенция республики, родные и близкие художника и просто ценители искусства. Равнодушным не остался никто, ведь это тот самый случай, когда работы мастера оставляют глубокий след в памяти. Как люди жили. Вот тут представлен даже их быт, их вещи. Как они смогли увезти эти вещи, где вот там зерно молят, я не представляю, когда разрешали взять с собой несколько килограмм. Люди это брали, и в труднейших условиях они выжили. И надо сказать, что за эти годы ссылки погибло 104 тысячи ингушей. Но самое-то главное, ингуши сохранили свою аутентичность, культуру, историю. Они остались, сохранили добрые отношения к людям в сердцах. И сегодня эта республика развивается, это тоже показатель. И, наверное, есть вот то, что сегодня нам представил на суд Аюп. Удивительно, но человек, который сам учился рисовать, сам себя образовал. А вещи его действительно очень интересные и глубоко смысленные. Больше всего меня поразило вот даже не знаю, как назвать это, триптих, где сделано на фоне старых дверей. Посмотрите, как глубоко и символично. Когда уходили люди или угоняли их, очень много следов, а назад вернулась одна пара ног. Как отмечает сам художник, над полотнами, написанными по теме депортации ингушского народа, он работает на протяжении всего своего творческого пути, по крупицам собирая рассказы очевидцев, предметы быта и культуры, которым суждено было сохраниться. Это персональная выставка самобытного художника, который не имеет специального образования на сегодняшний день. И создавая свои картины или, допустим, инсталляции, он не пользуется какими-то законами, да, специальными какими-то правилами, которым принято вот как бы пользоваться в изобразительном искусстве, там, в живописи, в графике. Вот у него буквально все на каком-то интуитивном таком вот уровне. Все идет от души. Поэтому, да, конечно, вот есть такие художники, вот ты посмотришь на их работы, и можно сказать, было бы хорошо вот подучиться человеку, было бы хорошо куда-то поступить, или школу закончить, или какое-то заведение, высшее учебное заведение. А есть художники, самородки, к которым ты подходишь, ты понимаешь, что у них образования нет. Но при этом ты понимаешь, что вот это образование, возможно, наоборот, да, оно помешает, и наоборот, оно может пропасть, вот это вот первозданное, вот это вот чувство, бывает красоты, его вот восприимчивости. Поэтому вот Аюп относится именно к таким художникам. Аюп Цуроев ставит перед собой цель сохранить лица тех, кто пережил все ужасы депортации для будущих поколений, и при этом показать, что героический народ, никем не сломленный, возродился и живет. Благодаря мужеству этих людей мы сохранили свою самобытность, язык, традиции и обычаи, подчеркивают работники музея. В дальнейшем Аюп Даудович планирует продолжить цикл работ, посвященных столь важной для нашего народа тематике. Выставка продлится до 2 апреля текущего года.